Впечатления двоякие. С одной стороны, добилось, удалось добиться определенного сдвига в команде в психологическом плане. Но то, что мне не очень понравилось, это то, что мы не смогли на протяжении всей игры довязать, ну, довязать достойную контр-игру Днепру. Очень хотелось скоростные атаки, очень, с этой целью дели, выпускались ребята молодые. В атаку, но где-то что-то не получилось. Имели моменты, но не реализовали. Прошу, питание. Можно питание? Разумеется, перерыв в чемпионате поспорил в том, что футболисты, как были в Кабаре, и шли в суде, и это... реакция была на то, что на и на пол. Вы знаете, неделю, в которой в команде изменился тренерский штаб, очень сложно за неделю заставить футболистов бегать быстрее. Первое, что нам нужно было, это, может быть, ну как следствие, наверное, то, что они стали, может быть, бегать больше, быстрее, изменился немножко микроклимат в команде. Вот, может быть, это первый шаг, который мы сделали. Вы говорите о психологии, о микроклимате, Насколько команда была в плохом состоянии, когда вы ее приняли? Нет, я не сказал бы, что она в плохом состоянии. Но та череда неудачных матчей, она, она накладывает отпечаток именно на психологическое состояние игроков. Потому что самое страшное, когда игрок теряет веру в свои силы. И вот эта неделя в основном, помимо того, что мы изменили тренировочный процесс, тренировки стали более интенсивные, прежде всего мы делали акцент на сплочение коллектива, сделать команду единым целым. Потому что выигрывают матчи не отдельные игроки, это может быть один матч в течение чемпионата. Выигрывают матчи и хорошо проходят по дистанции, это команды. Команда игроков, команды тренеров, команды общая команда. Прошу. Сегодня в первом основном складе в этом сезоне вышли Завийский и Евген Чумак. Что вы увидели в них по-кращему, чем в тех гравцах, которые на этих позициях играли в по предыдущих матчах? Вы знаете, мы анализировали Днепр. Ну, конечно, сложно было. Во-первых, с листа. Во-вторых, во это всего одна неделя. То есть много организационных вопросов. И, например, результат первого гола – это результат анализа разворот атаки через опорного, подняли крайнего защитника, подачи и завершения из центральной зоны. Евгений Чума это, это по завискам. Нам нужен был игрок, который хорошо разворачивает, хорошо разворачивал игру. По Тарасу он местный воспитанник, молодой парень, и в течение тренировочного процесса при сравнении игроков, нескольких игроков в одной позиции, у него было предпочтение. Он лучше выглядел просто. Я понимал, что мы понимали, что он всего две недели тренируется после травмы, но... Учитывая, что молодой парень, эмоции местные с, поставили на то, что он должен ну, один матч сыграть хорошо. Вот этот, что, в принципе, и получилось. Если брать по чумаку, то тоже по э, проанализировав голы, которые пропускает Днепр, это очень много из опорной зоны при смещении игрока в середину. То есть нужен был левоногий футболист правой позиции, который бы уходил в середину и наносил удар. У нас, учитывая, что по ходу матча два игрока и костевич и чумак они периодически менялись позициями вот поэтому мы и выбрали этот план на игру именно по чумаку и третий момент это максим грио молодой парень который очень неплохо выходит на замену когда ли, ну как бы игроки команды соперника немного устают мне очень хочется Вы только ознакомливаетесь с составом, с каждым потенциалом. Кстати, какие вот за первую неделю видите э, проблемные зоны? И второй вопрос. Есть ли альтернатива Лещуку перейти в Давайте начнем со второго вопроса. Конечно, есть альтернатива. Можно изменить систему игры. Условно перейти из позиции одного нападающего двух быстрых, условно Костевич и Гресье если нужно будет лещику отдохнуть. Но это тоже требуется время на перестройку определенную. Проблемные позиции, как я увидел, мне сложно сейчас судить за в течение одной недели. Потому что за одну неделю я только собираю информацию, обрабатываем с помощниками, смотрим, разговариваем с разных ракурсов. И тренеры, которые остались с тренерским штабом, разговариваем очень много с тренерами дубля, кого они могут нам рекомендовать. И уже там ну как, составлен список из четырех уже ребят, которые на подходе. Именно местные воспитанники в Карпат. Но для того, чтобы их посмотреть, очень надеемся, что у нас 11 ноября товарищеский матч в Польше. Взять их с собой и посмотреть именно в реальных условиях уже матч. знаете, когда мы разговаривали с руководством, мне как бы первая задача, которая озвучена, это знакомство с командой, определение потенциала каждого игрока. И, как мне было сказано, через два месяца мы сядем, обсудим каждого. Если нужно будет усиление, мы будем усиливаться в зимний трансферный период. Я что-то Большое Ваше Я понимаю, в час короткий, мало что происходит в уголе, а для какой команды вы Карпаты в вы знаете, то, что я увидел по, именно по Академии, по, по, тому духу, действительно есть карпатский дух у ребят. Есть, которые готовы сражаться за эмблему клуба. И так, и плюс очень большая группа очень быстрых футболистов. И если удастся построить, но ну, это нужен переворот именно в большей степени в психологии опять. И в первом тайме, во втором, когда есть открытые зоны, когда есть куда бежать, передачи двигаются поперек и назад.

Да нет, вы знаете, я не увидел большой разницы в менталитете игроков. По давлению, которое вы говорите, давление на любого тренера в любом, любой высшей лиге, премьер-лиге, оно оказывается, потому что есть результат. Тренер отвечает за результат. Естественно, руководство, руководство любое руководство, оно хочет результат. Крупачах тоже хотели результат. Когда мы выходили в нашу высшую когда шли по дистанции, когда шли в зоне Лиги Европы.